Сегодня мы едем на дачу на автобусе номер 108. Миллиард. Поехали. Кто нас подъехал? Наберем воды. Теперь набираем уже, да? Сейчас и повезло мне. Мы приехали на дачный участок. Приехали. Короче, пришли и приехали на дачу. Мы с собой взяли шампура и мяско. Сейчас будем жарить шашлычки. Вначале разожгем костер. Вот так вот держать. Сейчас разожгем костер. Сейчас загори, ясно, что мы не погаснем. Сейчас будем поджигать костер. А где спички? А что ты хочешь? Спички где? Она хочет фотографироваться, когда поджигает, да? Вон бумажка. Внизу. Потухло. Не стерпешь. Сейчас мы нанизываем мясо на шампура. Поехали! Аккуратно дай.
такие большие куски надо было пополам. Бабу руку здесь мангал. Горячо. Мы нанизали местную шампура и теперь жарится. Давай еще шашлык, дальше. Еще. Давай я буду. Колбаски жарились, очень вкусные. А сейчас ждем, Пока шашлык шашлык сделается. пожарится. Трактор гремит. Шашлык поджарился, теперь будем есть. Круто, вкусно. На, попробуйте. Ням-ням. Поджарился. Вкусно, да? Сейчас порежу. Играем в горячую картошку. Едим горячую картошку. В костре спеченую. Ага. А, горячо как. Играть в футбол. Картошку удобно, чем гриль.